Середина декабря в Латвии, и мы хотели посмотреть на море. У нас погода устроила сюрприз, плюс 8, но такой ветер, и вот оно какое море. Вот, волны большие и солнышко. Это радует, поэтому решили выйти погулять. Красиво, но ветрено. По морю погулять нельзя. Черри, Эвар. Да, возле моря невозможно находиться. Сильный ветер. Сколько по метрам у нас получился? 45. 35 метров в секунду, или как он там считается? Километров в час. Река тоже бушует. Со всех сторон хотим море посмотреть, как плескается. Вот река Венте тоже разбушевалась. Там морские ворота. Хотим немножко там посмотреть, что со стороны. Мы были с той стороны, там где лес. О! Ой-ой-ой. Видите? Ну вот так, немножко могли посмотреть, что такое море, когда штормит. И у нас такой местный аттракцион, когда такое свежее море. Уй! Да, когда всегда идти на море смотреть. Ну вот так.